Же вітаю всіх глядачів громадського онлайн, хто щойно до нас приєднався. Ви зробили це не даремно. Зараз у нас у студії Роман Шрайк, відомий блогер, який намагається зробити трошки веселішим наше життя, принаймні подивитися під подивитися на серйозні події, іноді під таким жартівливим кутом. Отже, Добре що віде. по перше, вітаю вас з вчорашнім угу. днем народження. Спасибо. Раніше не ну, можна, пізніше можна. Отже, щодо нафти, я так розумію, останні ваші власне пости були присвячені нафті. Яка ваша думка? Тобто, це от... Росія дуже погана від цього? Ну, пока еще нет, но сейчас этой осенью главное, что должно в сознании россиян произойти, такое легкая тревожность. У них пока нет паники, ее пока не будет. Такая легкая тревожность, которая должна наступить, которая подумает, а может быть, что-то неправильно в стране происходит. А может быть, там и Путин как бы не всегда там всех переигрывает или еще чего-то. Может быть, вот эта вот бесконечная вера в царя, она у них должна немножко так поколыхаться. Но я думаю, она все равно устоит и они все равно будут там вместо там, 84% станет 82% доверяющих Путину. И все остальные тяжкие потрясения, которые будут обрушиться на Россию экономически, придутся где-то на следующие 2-3 года, на мой взгляд. И вот после этих двух-трех лет уже тогда экономический кризис уже может переходить в какой-то политический, и тогда уже в России будет ну, совсем грустно. Чи ви стежили за російськими новинами? Можливо, як вони подають цю інформацію про здешевлення нафти? Ну я слежу за російськими діловими зданнями. вони завжди більш видержані і подають. трезво. То есть комментарии, я не, мне даже возник интерес, я не слежу за российским вот этим вот таким зверинцем около политическим, потому что те комментаторы, которые комментируют российскую политику, они такие ну, далекие от адекватности во многом, ну такая ватный сегмент России. Мне возник какой-то мимолетный интерес, думаю, может быть, где-то пойти почитать, как они это воспринимают, но потом я плюнул и не стал. Поэтому пока все идет так, как предполагалось там месяц-два назад, что экономики России под влиянием санкций, под влиянием падения на не на нефть под влиянием того, что вообще Запад, в общем-то, на деньги которого все это процветание России в последние 15 лет ну, такое мнимое возникло, что он перестает России доверять и, а, следовательно, не будет вкладывать в Россию деньги. И вот этот вот перелом на наших глазах сейчас происходит, и вот там моя радость которая я в своих там постах выражаю, так она радость, потому что все идет так, как предполагалось, и надеюсь, что дальше будет все так же, предполагаю, происходить, и внимание россиян будет сосредоточено уже не столько на Украине, да, от которой там какие-то просто там сатанинские какой-то режим возник и так далее, по их мнению, а будет переключаться на внутренние проблемы. И вот это сейчас момент, вот этот декабрь, и когда сейчас ноябрь-декабрь, это момент переключения внимания россиян на внутренние проблемы России. Это для нас очень важно, потому что во всех этих столкновениях всегда впередет, впереди идет информационная война, когда и свой народ, и, там, и в нашем случае Чужої чаї чужого народу накачується то там пропагандістською билибердой, і после чого ти вже можеш там водіти війська, там стріляти з танків і так далі. Чи є на вашу думку розуміння у росіян, що ці принаймні речі, які відбуваються з нафтою, це наслідки санкцій і наслідки ну, власне, дій Росії? То ми це розуміємо, тому що ми зацікавлені в цьому. Чи росіяни? Ну, Я думаю. Финальная версия, почему именно цена на нефть снижается, ни у кого нет их. Есть несколько версий, да, то есть одна из тех, что действительно там Обама договорился там с Саудовской Аравией о том, что цену на нефть снижать, чтобы с Россией произошло то, что произошло там в 80-х годах в Советском Союзе. Другие версии есть, что там наоборот там Саудовская Аравия хочет, чтобы сланцевая добыча нефти в в Соединенных Штатах, которые там себестоимость порядка 80 долларов по предположениям, чтобы их, наоборот, Соединенные Штаты просадить. Очень много всяких версий, но это даже не важно. Главное, что это снижение цен на нефть происходит. И даже если на этих 70 там, с копейками нефть задержится хотя бы годик, то все будет идти так, как нужно Украине. Але тим не менше, от чи всі ці чи всі ці речі вплинуть якось на військові дії на сході України? Як ви думаєте, в короткій перспективі? Я думаю, не особо. Скільки Вони... це коротка перспектива? Ну в ближайші там місяці, скажімо так, не скажуться. Але нам потрібно розуміти, що. Россия это враждебная, но это многие понимали в Украине это и годами назад, потому что Россия это была единственная страна политики, которая допускали по отношению к Украине такие абсолютно неадекватные, враждебные высказывания. И многие об этом говорили, в том числе я, но нас не все, к сожалению, слушали. А сейчас, когда уже это от слов перешли к делу, то нужно понимать, что в ближайшие годы, пока в России есть режим Путина, пока там у них не произошел там крах какой-то вот их нынешней устоявшейся системы, то Россия будет враждебной страной для Украины. Поэтому нам нужно, чтобы в России как можно было меньше денег, чтобы у них было проблемы, ну, как я говорил уже, чтобы все внимание переключилось на внутренние проблемы. Чем меньше денег в стране, тем меньше денег для военного бюджета, тем больше собственные там их солдаты информационного фронта и реального фронта, они больше деморализованы и не так настроены на какую-то внешнюю агрессию. Поэтому для нас чем больше внутренних проблем в России, тем лучше. Зрозуміла, але б я б тоді напевно вже повернулася і до наших внутрішніх теж українських проблем. Mm -hmm. Я знаю, що наша реальність, особливо політична, є часто предметом ваших блогів, ваших веселих роздумів іноді не дуже веселих, ну тим не менше. Отже, попередній тиждень був достатньо плідний. для нашого політичного життя у нас є тепер Верховна Рада, є спікер, є поділені комітети. А чому ви не в Верховній Раді? Не знаю, чому. Вас не запрашивали? Ну, меня не приглашали, я, естественно, не соглашался, поэтому. Сейчас там достаточно много новых, интересных людей. Я думаю, что это в рада интересно в первую очередь, вот как вот эти вот новые люди, смогут ли они объединиться, они разбросаны по разным фракциям, смогут ли они внутри своих фракций подавать голоса и, скажем, зарубать всякие э, тенденционные решения, которые могут быть продавлены, и смогут ли они вообще объединиться и показать какое-то новое качество. Вот это самое главное интерес которые в этой Раде предстоит. То, что произошло на прошлой неделе, это были какие-то ритуальные действия. В принципе, можно сказать, что закончилось, вот, когда выходили мы на Майдан, то уже в декабре в первым вышло требование о наказании виновных в избиении студентов и о перезагрузке власти, которая включала в себя перевыборы президента и перевыборы Верховной Рады. То есть вот наконец-то вот эта вот перезагрузка Рады, перезагрузка власти уже состоялась. У нас новый президент, у нас новая Верховная Рада. Сейчас как бы нам нужно ждать уже этой новой власти реформ, да, чтобы наша экономика уже не была столько коррупционной, чтобы мы нормально уже люди платили налоги и понимали, что эти налоги не украдут, а пойдут как-то рационально будут распределены. И так далее, и так далее, и так далее. Много этих силовых органов. Но я не буду все это повторять, все понимают, что страна уже нуждается в реформах. И вот сейчас главное понимать, будут реформы или нет. Я пока скептичен, к сожалению, в этом направлении, да. Поэтому хотелось бы, все-таки, чтобы все, это, все эти реформы и все того, чего вы хотело общество, состоялось, но, к сожалению. Пока вот и новое большинство, и новая власть, она очень такая инерционная, она хочет говорить красиво по телевизору, она хочет, чтобы ее там окружали какое то там почет и уважение, при этом где-то там рядышком слышался шелест денег, а реформировать она, к сожалению, ничего не хочет. Но у нее вот сейчас будет короткий период, где-то 2-3 месяца, на протяжении которого она должна будет показать. Що, в общем-то, люди гиблі на майдані, і на Донбасі, не зря. Якщо цього не буде, то тоді у нас я, вже ситуація тоже становиться слабо прогнозуємо. От сама Верховна Рада її склад дуже довго обговорювалася, обговорювалася в процесі передвиборчої кампанії. Було дуже багато різних. Смішних речей, дивних речей, дурнуватих речей, пов'язаних з людьми, які зараз туди потрапили. Зараз, коли ми вже бачимо всіх цих, побачили всіх людей, фотографії, відео, якісь коментарі, на що вам схожа ця верховна рада? Вона не схожа на попередні. На що вона вам схожа? Ну що цільного образу Та Вона должна, та Верховна Рада починати роботи. Мы посмотрим уже сейчас, в декабре будет какая-то там дележ табуреток и какие-то популистские штучки, и тогда уже может какой-то цельный образ этой Верховной Рады вырисуется. А так очень много людей есть осколки прошлой системы, есть вот эти популистские всякие осколки прошлой оппозиции, которые, которые освистывали на Майдане, да, на которой я об этом сейчас радостно забыла, став новой властью и считая, что у нее все прекрасно, они на коне. Это не так. Есть активисты Майдана, есть и добровольцы, сражавшиеся на Донбассе. То есть очень много разнородных вещей, как это все будет сосуществовать, пока непонятно. Поэтому цельный образ, который у этой Верховной Рады возникнет, он еще впереди. Я понимаю, у вас вражение, что Це якось нагадує тих людей, які намагалися побудувати Вавилонську вежу. Це так ціла купа людей, які говорять на абсолютно різних мовах, як на мене, бо це представники абсолютно різних взагалі сфер. Ну да, пока понятно, непонятно, хотят ли эти люди что-то строить. Часть хочет строить, часть что-то не строит. Вот, вот это вот перетягивание там, проекта строительства, будем ли мы что-то строить, или мы будем просто деребанить там стройматериалы, вот это вот пока еще непонятно, и мы будем в ближайшие месяцы это наблюдать. После чего уже где-то может быть в январе, ну в феврале уже точно будем знать, что с этой Верховной Радой, ставить на ней крест, или все-таки пытаться ее как-то пинками гнать в сердце будущее. От у інтернет-просторі після першого дня фотографій там всіх там журналістів колишніх Верховній Раді кілька зустрічала коментарів щодо того, що дуже сумно, що там ніхто не побився, не було ніяких конфліктів, бо зустрілися по суті дуже багато таких антагоністів. Людей, які там, наприклад, же там Сергій Лященко, мустафана Єм і Олесь довгий, які тривалий час мали там серйозні там конфлікти, там або я не знаю, там Бахтєєва, там Богомолець. Ну, ціла купа людей, які би мали а все вийшло дуже добре, красиво, як перше вересня. І чи ви очікували якихось конфліктів в перший день? Чи є для вас ознакою те, що не було конфліктів? Що все буде так, як було? Просто люди ну, будуть. Непонятно. Давайте вспомним перший день Верховної Ради, коли, наприклад, депутати свободи активно виталкивали туши, активно там з кимось дралися, пилили забор і все закінчилось на першій пленарній неділі. То есть забор оказался с, э, спилена только одна секция, которая одна часть. Тушки потом все заходили в нормальные, и оппозиция обнималась, целовалась с регионалами. И вот этот пиар запал, он буквально за несколько дней испарился, и дальше мы увидели и странные голосования, и странные назначения, и вообще очень много чего странного. Поэтому первый день абсолютно не показатель. И то, что не было драк, ну, я их не освобождал, и хорошо, что их не было. В принципе, так называемый оппозиционный блок, он себя держал как бы так, в тени как-то держался, особо на рожон не лез. Даже там и Ефим Звягильский, который, наверное, первый раз в жизни говорил на украинском, это тоже такой небольшой показатель. Поэтому я не допускаю, что стычки могут быть, но для этого должны быть какие-то уже поводы реальные. Что-то какое-нибудь резкое заявление с трибуны там пророссийское или так далее, и тому подобное или там попытки кого-то там пропихнуть, например, там должность, там не знаю, вице-спикера или какую-то главу комитета. То есть какие-то должны быть резонансные вещи, и тогда драки, наверное, будут. Коалиция сейчас имеет понад 300 голосов, есть конституционную большинство. Чего это будет про президентскую верховную рада? Нет, мы сейчас сейчас вступили снова в такую эпоху двоевластия, как раньше была Ющенко-Тимошенко. Сейчас э, уже все-таки наши политики чему-то научились, и они по крайней мере свои разногласия э, не выносят на публику. Сейчас этот процесс Калицады тоже был непростой, но сейчас э, в самом начале они э, политики обменялись какими-то там резкими заявлениями в свой адрес, но увидели, что, в общем-то. Людям это не понравилось, они заткнулись и где-то в тиши кабинетов договаривались, как, как могли. Поэтому уже видно, что какой-то урок усвоен, и надеюсь, что уже таких неадекватных противостояний не будет. А так, естественно, Порошенко будет тянуть одеяло на себя, я ценю, не ценю, на себя. Они оба считают себя победителем выборов. И поэтому вот это вот новое для Украины вот такой ВОЗ... 300 депутатный как-то будет двигаться какими-то еще рывками. Он тоже очень неоднородный, пять фракций впервые входят в коалицию, поэтому в былые времена я бы испугался, наверное, там конституционного большинства в коалиции, которое по сути может делать что угодно. Но зная разнородность этой коалиции, в принципе, особо бояться, думаю, ничего. але летчи, те люди, которые там в разные боки могут тянуть, этот виз, че они все-таки в одному направлению могут реформовать Украину? Чисто не заводить реформам? Ну, скажем так, я думаю, что это помешает каким-то тенденциозным решениям, каким-то абсолютно неадекватным. Всегда найдутся люди, которые начнут кричать, там корол там грабят или что-то в этом духе. И, и все-таки эта власть более медиазависима, и когда возникают какие-то громкие скандалы, она очень, очень охотно сдает назад, это заметно. Не во всех, к сожалению, случаях есть случаи, которые до сих пор еще задержались, там кадровые некоторые решения, я надеюсь, что они тоже будут приняты. Но вот я думаю, что все будет идти ни шатка, ни валка. Я думаю, что реформа, ну, хочет ли их Порошенко, я пока не понял. Там Беценюк за 9 месяцев своего премьерства тоже такого рвения абсолютно не показал. Поэтому я думаю, будут происходить какие-то нужные решения, будет проводиться примерно так. Какая-то будет инициативная группа, которая будет законопроект регистрировать, там, объяснять, что это такое, популяризировать его среди всех остальных, среди гражданского общества. И дальше уже люди, там, вплоть до того, что будут приходить на Верховные Рады, к Верховной Раде там, на митинг и уже там, поджигая какие-то подкрышки, условно говоря, пропихивать в то или иное решение, нужное для гражданского общества. А так... Больших... Говорить о реформах, желание есть у всех делать. Я пока реальных Таких подвижек не вижу, но надеюсь, что все-таки как-то хоть с усилиями этот, этот механизм будет проворачиваться, и мы все-таки что-то увидим. про реформи. Як ви думаєте, чому Віталій Єрема залишається генеральним прокурором? Ну, от мені теж для мене це дуже удивительний питання, я сподіваюся. Прокоментуйте що... якось а? це. Ну, яка, яка ваша думка? Тому що це вигідно ну... Порошенку, чи він цього не розуміє? Ну, Порошенко, він любить приймати рішення вже сам во всіх питаннях. Він любить розглавляти все. Тобто він для нього, він і міністр оборони, він і генпрокурор, він і и... министр иностранных дел и так далее и тому подобное. Потому что поэтому никому не доверяете? Поэтому Ярема это человек, который, которому Порошенко пока верит, и поэтому он занимает свое место. Ну, например, Гелитей, который тоже там, чего человек, который главное достоинство, который говорит там, чего изволите, он тоже какое-то время продержался, после чего он был уволен, и на его место назначена более адекватная кандидатура. Я надеюсь, что точно так же произойдет и с Яремой. Але весь цей час, поки ну, з'ясовується дуже багато неприємних речей там про Єрему, про його манери, там, керівництво і все інше, Порошенко ж це бачить? Не знаю. Може бути, он... понимаєте, люди, люди коли вийшли власть, починають думати по они вещи, например, даже абсолютно... нормальные претензии, не воспринимают, что это какая-то спецтехнология, каких-то врагов и так далее, и тому подобное, что это наш человек, его нужно защитить, защитить и так далее. Но Порошенко можно обвинить во многом, но только не в недостатке ума, и я думаю, что, надеюсь на это, и что на должность генпрокурора будет предложена уже более адекватная кандидатура. Мы тоже надеемся, особенно что, ну, журналисты, очень много всего, что до Пане Єреме, думаю, я от хотіла показати це коментар Романа Шрака, який, який набрав більше ніж новина, власне, в Бейсбуку. там зараз поже 4900, по-моєму. 4900 лайків, а не 803, як цьому виходить. Так, серйозно, ну це от мені такий <сих> э, скріншот. Це була новина, також минулого тижня про те, що кореспондентку Life News Євгенію Змановською побили в Києві. Я думаю, всі спостерігали, і кожен, эм, кожен мав свій коментар. І от, власне, Роман Шрайк написав: дорогі Life News, не могли б ви зарані своїх журналістів, не всі змогли участи. своими фейковыми какими-то новостями, особенно то, что касается Украины, там, наверное, ни одной правдивой новости не было в истории, и всегда там какой-то раздувается шумиха из ничего, и поэтому в интернете там не только я и многие другие подключились к тому, чтобы потроллить просто этот телеканал. Потому что, ну, это вещи многие просто смешные. Но вообще я, честно говоря, не понимаю, почему э, ну, говорить, что они журналисты, это неправильно. Это пропагандисты. Это тоже, э, скажем, такая диверсионная группы. потому что информационная война, это неотъемлемая часть войны уже горячей. И это вот люди, которые журнали, так называемые журналисты, там Life News, Первого канала и так далее, это просто части диверсионных групп, которые тоже проникают в Киев, там, в Украину и снимают какие-то абсолютно левые репортажи делают, переворачивают все там задом наперед или просто придумывают параллельную реальность. Почему их пускают в Украину, я не знаю. Та, ну, тож для мене дуже їх мої мають запороняти візь як фільтрувати цих людей тобто ми ж не можемо будемо не цивілізованою країною якщо ми не дозволимо закордонним медіа висвітлювати процес чи якісь тести Ну, проводити? давайте тоді я тих і солдат пускати. говорять ну як же вони ж там граждані росії у нас в росії там какби бы безвізовий режим давайте солдат загалі російським без, без, журналістам заборонити не, ну, всіх, ну все ви, виявляєте, у нас запрещено наскільки я понимаю трансляції 10 е телеканалів. работников этих, которые приезжают сюда, хоть раз приехали и поучаствовали, сняли, сняли какой-то репортаж, их можно в имя, фамилию их узнать и просто делать там персонами нонграда, да и все, какой-то список э, ввести. Есть же там список, который, по-моему, СБУ сформировала для э, артистов, там, певцов, которые подписали какие-то там радостные воззвания к Путину в, по поводу аннексии Крыма. Я думаю, такой список нужно создавать и пополнять его постоянно, потому что пускать. Ну, черный список звучайный, как бы, да, да, нет. Да, черный нормально. список его постоянно пополнять, потому что ну, это ненормально, когда. Ну это просто, это просто диверсионные группы. Здесь больше говорить нечего. Их пускать в Украину нельзя. Если один раз пустили, переписали имя, фамилию, включили все в черный список и забыли об их, об их существовании. Вот и все. Зараз якраз також цього тижня, ну тиждень тому, точніше відзначали, не відзначали, скажімо так, згадували, як рік тому почалися події на Майдані. На Майдані я бачила, ви там теж деякі згадки публікували, принаймні фотографії там з Грушевського у своєму на своїй сторіночці у Фейсбуку. А з чого для вас почався Майдан? Євромайдан, я маю на увазі. Ну, Евромайдан начался, как обычно. В, ну, я, честно говоря, уже еще в начале ноября, если не ошибаюсь, 4 числа понял, что соглашение об ассоциации не будет подписано. Я тогда это написал у себя в Фейсбуке. И с удивлением наблюдал, как еще там три с лишним недели многие там аналитики и политологи там и так далее пытались убедить, что там какая-то хитрая комбинация разыгрывается Януковичем, и что соглашение будет таки подписано. Поэтому для меня было неудивительно не то, что оно не будет подписано, и тогда я, я уже ждал, что оппозиция все равно будет какие-то созывать митинги, акции протеста. Но ну, начал первый Мустафа, и слава богу, что он это сделал, потому что, если помните, раньше оппозиция очень любила таких майдан-арбайтеров приглашать, и ими абсолютно и так изгаживала ситуацию, когда приходишь там какие-то бабульки там по списку получают какие-то денежки или там студенты строятся ровными рядами, это выглядело мерзненько. Поэтому вот эти первые, то, что первые шаги получились довольно искренними, это хорошо. Вы приезжали в я... студию сразу, чи позднее? А, ну, 21-го я не приезжал, 22-го я уже и так в дальнейшие дни приезжал. 24-го, когда был большой митинг на Европейской площади, тогда уже понятно, что протест э, состоялся. И в, хоть в последующие дни он уже как-то там сдувался, ну не знаю, не так говорить, что там благодаря Януковичу он там обрел, потому что все-таки избиение людей ничего тут хорошего нет, но я считаю, что вот 30 ноября Евромайдан в общем-то и закончился, там 21 начался и 30 закончился. После этого с 1 декабря уже начался Майдан, это уже вторая фаза противостояния вплоть до Грушевского, это уже такой массовые митинги протеста, а начиная с Грушевского. З 19 января це вже було народне восстание. Тому я для себе ділю Євромайдан, там ну, такой масове акції протесту, і третя часть це вже народне восстание. От, власне, сьогодні річниця в ніч, з 29 на 30 листопада, був розігнаний студентський майдан. Коли студенти зібралися, у нас трошки пізніше ще будуть гості, студенти. Коли у вас з'явилося відчуття, що це будуть великі зміни? 嗯、uh oh. Первое, это первое, первое чувство, ну, вот это вот кусочек с 21 ноября и там до 29, там что многие же вещи были шаткими, там помните были два майдана, один на майдане, ну собственно на майдане независимости, второй на Европейской площади, политический, неполитический, они там ссорились, объединялись, разъединялись, в общем вся эта история была такая, что были тогда много разговоров, что вообще там хотят этот протест уже заканчивать, потому что как бы количество людей не увеличивается, как бы остается стабильно на таком на, на уровне нескольких тысяч. И вот после избиения студентов, когда на Михайловской площади начали люди сами собираться, и собралось несколько десятков тысяч человек, вот тогда уже было понятно, что народ уже заведен и он так просто не просидит. И когда 1 декабря был огромный там, митинг, где уже количество людей измерялось сотнями тысяч, тогда уже стало понятно, что все, Януковичу наступает конец, просто вопрос времени и формы, в каком произойдет его отлучение от власти. 1 декабря уже абсолютно четко было ощущение, что все, Януковичу конец. Та воля сотен тысяч людей, вот эта вот ненависть, направленная на режим Януковича, ее было не сломить. То есть уже 1 грудня вы разумели, у вас было ощущение, что все сломается? 1 декабря я был абсолютно уверен, что и Янукович уже не сможет быть президентом в этой стране. Более того, я был уверен, что и Донбасс там ждет сепаратистские всякие эти вещи, которые будут инспирированы из России. У меня там был один пост, я в годовщину на блогах «Украинской правды» я написал, что Ренату Ахметову нужно очень быстро принимать решения и помочь там отстранению Януковича от власти, если он не хочет быть резидентом нового, нового Приднестровья. Я 1 декабря в годовщину тоже напомню об этом постит. Но тогда у меня было абсолютно вот четкое видение, что да, люд... этих людей не остановить, и что да, Россия там будет работать на сепаратизм, и в первую очередь он коснется там Донбасса. Это у меня было абсолютно четкое впечатление. И дальше просто было это попытки поймать, в какой... в какой временной промежуток и в какой форме это произойдет. От ви рік тому відчували, як буде зараз. Я, чесно кажучи, у мене щодня, поки ми працювали на Майдані, було відчуття того, що не ясно, що буде. Я до кінця не могла повірити, що Юнукович втече, що все, ну, зрештою, вийде так, як вийшло. Чи зараз от, ви можете, чи є у вас якесь бачення на рік вперед? Що буде в Україні через рік? Ні, зараз підчитіння немає. Я вот жду от ці, вот от ближайше до февраля місяця, в першу чергу, щоб. Чтобы... новая власть показала действительно желание менять страну. Потому что так как мы жили при Януковиче, это накапливалось 20 лет. И вот вся, вся эта коррупция, вся это скотское отношение государства к народу и многие вещи это были такими элементами мозаики, которые нужно вообще сместить к чертовой матери и сказать, все, это, это край, мы должны жить по-другому. Да? Вот у, у Петра Порошенко было, там, жиды по-новому. Вот этой жизни по-новому мы пока не видим. Люди готовы терпеть, люди готовы... Э, там, вот у нас же тоже курс доллара вы, вырос, да, у нас война, у нас э, доходы людей падают. Но люди готовы терпеть, но они должны понимать, ради чего они терпят. Терпеть ради новой страны, да, уже нормальной, адекватной, без коррупции, с разумными правительством и так далее. Да, люди готовы. Но если люди... Вот в течение ближайших месяцев не увидят, вот ради чего это происходит. Если не будет происходить ничего, будет какая-то происходить только пиар-шумиха, то тогда недовольство в стране тоже, может быть, всколыхнется достаточно сильно. Я не готов говорить, в какой форме и как именно. Я надеюсь, что этого не произойдет, и все-таки у людей при власти хватит мозга не морочить головы людям. И... Потому что, ну, дальше уже там, не знаю, как. Майдан-3, не Майдан-3, в эти формы можно только гадать, но будет происходить нехорошие вещи, это можно сказать однозначно. То есть, певной межею можно вважать лютый речи. Да, речной. я считаю, в феврале уже будет, с одной стороны, ну сейчас с декабрь, да, люди там уже будут как-то отвлекаться на какие-то другие вещи. В Верховной Раде там будет происходить там назначение раздача табуреток, какие-то там пи пиар-мероприятия. В январе мы вообще не знаем, будет ли Верховная Рада, работать не будет потому что, в принципе, не должно быть пленарных заседаний. Ну, скорее всего, там какие-то количество дней поработать, что там будет происходить, непонятно. А вот в февраль, когда уже какой-то результат хотелось бы видеть, и от правительства Яценюка ему в, феврале, в конце февраля уже год исполнится при власти. Ну, извините, ребята, если вы камикадзе, то покажите эти самые непопулярные реформы, о которых вы говорили. Где они? Пока, пока, пока тишина. Яка, на вашу думку, доля всех этих людей, которые втекли из Украины? Ну, я думаю, ніта ні там осядуть, будуть всі спокійно доживати свій вік, як как якісь там середньоазіатські, там тоже там диктатори і полудиктатори збігали в Росію, там все спокійно десь там доживають, да і все. Тобто так за схемою там Курченко, Ставицького будуть отримувати інше громадянство і міняти, там отримувати друге життя. Так? Да, ну хто-то, хто старший, буде просто доживати, там Курченко ще ж там молодий кур'єр у нас поэтому он будет пытаться там проврачивать какие-то схемы и так далее. Поэтому Ну в Україну вони не повернуться. Я не думаю, що це можливо. Абсолютно не думаю. Пам'ятаєте 2004 рік, коли всі повтікали, хто там працював в Санкт-Петербурзі в порту, я вже забула, хто це був. Ківалов Не, не, не пригадаю, кто. Ну, тогда люди, да, не испугались, не убежали, но тогда люди были немножко все-таки у нас... Э, тогда нам ну, казалось две с лишним недели на Майдане, что это большой подвиг. Сейчас после трехмесячного Майдана, после войны на Донбассе, мы понимаем, что это, в общем-то, короткий был эпизод. И люди тогда просто доверили страну, там, Ющенко и в какой-то мере Тимошенко, мол, вот вам, ребята, страна, делайте, что хотите. Они там ничего особо, ничем особо не занимались и люди ничего им не сказали, что их пинками там не пытались привести в чувство. Сейчас ситуация другая, очень много крови и на Майдане, и на Донбассе, и люди уже, для них это красная черта, все красные там чер черты, которые можно было пройти, страна прошла. И дальше уже так быть не может. И люди уже просто так не махнут рукой, что типа, ну, там избрали людей, которые там ничего опять делать не будут. Ну и бог с ним, как-нибудь проживем. Сейчас ситуация такой не будет. Люди просто так не оставят. Ну, по крайней мере, активная, пассионарная часть, которая в Украине сформировалась, которая достаточно массовая, она просто так ситуацию в этот раз уже не оставит. Потому что не было часу за о потому что Майдан, потом схит, все активные люди, они постоянно в таком тонусе Слишком перебывают. много потер, да. слишком много жертв уже. Это прощать при этом какое-то воровство или какое-то попытки там куларно с кем-то там договариваться, чтобы проворачивать там политические или там экономические схемы уже так больше не будет. Будемо дуже сподіватися, що не тільки Роман Шрайк це розуміє, але й люди, які приймають рішення. Дякую, що ви прийшли до нас. Роман Шрайк, блогер. Читайте Спасибо. Романа Шрайка. Завжди якось трошки інший погляд. Приємно почитати. Дякую, що прийшли. Да.